Хотя я могу ошибаться, потому что они, по-моему, сами еще не решили, как они пишут. Вот как тут появляются у них совместные такие песни. Виктор и Владимир Мироновы. С Новым годом! С Новым годом! Невозможно не поздравить с Новым годом, по-моему, только в нашей стране он не мгновенно настает. А с 31-го одного... Поэтому мы такие счастливые в нашей стране. У нас-то много чего не хватает, зато Новых годов. А можно я пожелание у нас за семейным столом прозвучало, мне кажется, всем будет тут хорошо. Петух не лев, не тигр, не скорпион. Но все же надеемся, что он не спрыгнет жареным с насеста и нас не клюнет в одно место. Будем надеяться. Петух это я, да. Год петуха. Мой. Мне очень Я есть. после такого пожелания очень грустно, потому что у кого-то бывает такое маленькое место, и туда петух еще не попадет. А вот мне сразу стало грустно. Он точно не промахнется. Снег скрипит под ногой, как ступенька прожитого года. И февраль машет рукой до весны, дальше, чем до Бога. Круговерть, где земля, где небо, в поле снега под снегом верба, над закованной во льды рекой. Но блеснет огонек хрупким призраком надежды и распустится не в срок белой звездочкой подснежник, и к огню позовут погреться среди птиц и далеких предков братья месяцы на огонек. Закипит котелок и дымком памяти охватит, и смолой пахнет чаек у моих подлунных братьев. Возвращаясь домой вдоль речки и цветы отдавая встречным, я, любимый, один несу цветок. Возвращаясь домой вдоль речки и цветы отдавая встречным, я, любимый, один несу цветок. Брусничный балет. Ну что там у вас за сюрприз? Мне так и не рассказали, какая будет у них вторая песня. Сказали, так вот дебют. Сейчас было новое что-то.